Haribo. Hare Krishna, Krishna Guru Maharaj. Please accept my, our humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Can you hear me well? Yes, can you hear me? Yes, I can hear you. Nice to see you. Okay. Om Jnana Tamarandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhaivacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. So we're going through the fourth canto. We're on chapter number 7, where the Lord appears in the sacrifice of Daksha. Итак, мы продолжаем изучать четвертую песнь, глава 7, и слушаем о том, как Господь появляется на жертвоприношении, устроенном Дакшей. И мы услышали различные молитвы, возносимый Господу на этом жертвоприношении, и в конце мы услышали, как Господь Нараяна сам дает наставление. So Maitreya continues, he says that after Lord Narayana had given instructions to Daksha, and Daksha had worked Lord Vishnu different sacrificial ceremonies. Итак, Майтрея продолжал после того, как Господь Нараяна дал наставление Дакше, Дакша почтил Господа Вишну, совершив And then arranged for separate worship of Lord Brahma and Lord Shiva. А затем Дакша по отдельности почтил Господа Брахму и Господа Шиву. So Lord Vishnu is offered everything, and then his prasad is distributed to all the demigods. Все приносится в жертву Господу Вишну, а затем этот прасад подносится полубогам. And this is the system which they follow at the temple of Jagannath Puri. They offer everything to Lord Jagannath, and then they distribute the prasad to the demigods. И этой системе следуют до сих пор Джаганнат Пури, в храме Джаганнатха Пури. Они все предлагают Господу, а затем прасад предлагают полубогам. So there are many demigod temples around the sites of the Jagannath Puri temple. И в окрестностях храма Джаганнатха Пури есть много храмов, посвященных разным полубогам. So after it's all offered to Jagannath, then they offer to the demigods. После предложения Господа Джаганнатхи все предлагается полубогам. So there's a deity of one demigod called Bhagalin, and he's worshipped with the prasad of Lord Vishnu. Есть божество, которое называется Бхагалин, им также поклоняются, предлагая прасад Господа Вишну. And there's a big temple in Bhubaneswar where Lord Shiva is worshipped, and there also he gets the prasad of Lord Vishnu or Lord Jagannath. В Бхуванешваре есть большой храм Господа Шивы, им также предлагают прасад Господа Вишну. So this is the principle of Vaishnava behavior. Таков принцип вайшнавского поведения.
Of course, every living entity, all the ordinary living entities, including even the small insects, everyone is offered proper respect according to their position. Каждое живое существо, вплоть до крошечных насекомых, должно, каждому этому такому существу нужно относиться должным образом. But the offering is in relation to Krishna. Krishna is in the center. Но оказывая почтение каждому живому существу, мы не забываем, что Кришна находится в центре. And the highly advanced devotee will see the relationship to Krishna in everything. И каждый возвышенный преданный или продвинутый преданный, он видит все связанным с Кришной. He doesn't see anything as being independent of Krishna. Он видит все связанным с Кришной и ничего не независимо от него. So this is the meaning of oneness. This is the vision of seeing everything in oneness. Everything is in oneness with Krishna. Эта концепция называется единство всего сущего с Кришной. So then Daksha began to worship Lord Shiva with great respect. И дальше стал поклоняться Господу Шиве с глубоким почтением. And he offered all the remnants of the yajna to Lord Shiva for his he gave his share, he gave a share which was meant for Lord Shiva of the remnants of the yajna. И он отдал долю остатков жертвенных даров Господу Шиве, доля, которая предназначалась для него. And after he finished the rituals, then he satisfied all the other demigods and the other people who were there. И после того, как он закончил ритуал, он также почтил всех полубогов и присутствующих там. And then after Daksha finished all these duties with the priests, then he took his bath and then he was fully satisfied. И когда он удовлетворил всех жрецов, когда они, вернее, когда он закончил эти все обряды со жрецами, то он принял омовение, был полностью удовлетворен. So Lord Vishnu is also called Yagya, meaning sacrifice. Господа Вишну также называют Яги, что означает жертвоприношение. So whatever food is offered to Vishnu, it's offered to everyone, even to Lord Shiva. И что бы ни предлагалось, какая бы еда ни предлагалась Господу Вишну, все разделяется, раздается другим живым существам и даже Господу Шиве. And so the remnants from the yajna are offered to all the demigods and to others as well. И остатки жертвенных даров распределяются между всеми полубогами и остальными также. So after he finished the worship of Lord Vishnu and by performing the sacrifice, then Daksha was Daksha was situated on the religious path. И после того, как Дакша поклонялся Господу Шиве, ой, Господу Вишну, предлагая ему жертвоприношение, он утвердился на пути религии. And all the demigods who had come for the sacrifice, they gave blessings to Daksha that he would increase his piety. And then they all left. И после этого все полубоги, которые собрались на этом жертвоприношении, они благословили Дакшу, дали ему свои благословения и пожелали, чтобы он увеличил свои благочестивые заслуги и удалились.
So Daksha was already advanced, and everyone considered him advanced in religious principles. But still, he wanted to get the blessings of the demigods. Несмотря на то, что Дакша был продвинутым преданным, стали его продвинутым преданным следовании религиозным принципам, он ждал, что он хотел, чтобы он хотел получить благословение. So, you know, we heard in the beginning how at the beginning of the sacrifice there was a big fight between the followers of Lord Shiva and Daksha. But now everything is ended in harmony and peace. В самом начале мы видели и слышали, как произошло сражение между последователями Дакши и последователями Господа Шивы. Но сейчас все закончилось мирно. So then, Maitreya has a question after this. Maitreya says, I heard that after Sati gave up the body which she had received from Daksha, that she took her next birth. Далее Майтрея спрашивает, он спросил, я слышал, что когда Сати оставила тело, полученное от Дакши, она получила следующее рождение. And her next birth was in the kingdom of the Himalayas, and she was born as the daughter of Mina. Ее следующее рождение она получила в царстве Гималаев, родилась она дочерью Мены. And Maitreya said, I heard this from authoritative sources. Maitreya сказал, что он услышал это из авторитетных источников. So this Mena, this is all, she's also known as Menaka, and she's the wife of the king of the Himalayas. Это Мена, также известная как Менака, она была женой царя Гималаев. So Sati is also, her name was Dakshayina, meaning she was the daughter of Daksha. But she didn't like to be connected with Daksha, so she gave up her body. Сати, которую также звали Дакшайни, что означало, что она является дочерью Дакши, но она не хотела с ним иметь ничего общего, поэтому она оставила это тело. But Sati is not an ordinary lady, she's a demigoddess, and she's actually something called Ambika, which is another name for the goddess Durga. Но Сати необычная личность, она богиня, и также ее называют Амбика, то есть богиня Дурга. And she accepted Lord Shiva as her husband, just as the different energies of the Supreme Lord act during the course of a new creation. И она стала женой Господа Шивы, словно различные энергии Верховного Господа на новом этапе творения. So, the Supreme Lord has different varieties of energies. Господь обладает различными энергиями. Sakti means energy, and that Sakti, that is feminine. And the Lord, he is Purusha, which means male, masculine. Шакти означает женское. Господь, он Пуруша, то есть мужское. So it's a duty of the female to serve under the supreme power. Обязанность женщин служить, вернее, женского начала служить Верховному Господу. Yeah, the supreme power is the supreme Purusha, meaning the supreme Lord. Верховная власть, верховная мощь или верховный Пуруша, это значит Верховный Господь. In the Bhagavad Gita, Lord Krishna says all the living entities are the marginal energy of the Lord.
В Бхагавадгите говорится, что все живые существа относятся к пограничной энергии Господа. Pariyamitastvanyam prakritim vidimiparam. Lord Krishna said there's another energy of mind which are all living entities. So this is the marginal potency of the Lord. The living entities, the jivas. Господь говорит, что есть другая энергия, которая включает в себя все живые существа, дживы. Это пограничная энергия. And it's the duty of all living entities to serve the Supreme Person, the Supreme Lord. И обязанность всех живых существ служить Верховному Господу. And Mother Durga, she is the representation in the material world of the marginal and external energies. А Дурга является представителем внешней и пограничной энергии в материальном мире. And Lord Shiva, he represents the Supreme Person. Господь Шива представляет Верховного Господа. So there's a connection between Lord Shiva and Ambika or Durga. And that connection is external, eternal, it's eternal. И отношения, связывающие Господа Шиву и Амбику или Дургу, вечны. And Sati can only accept Lord Shiva as her husband. Сати могла выйти замуж только за Господа Шиву. So she'd given up one body, but she took birth again as the daughter of the Himalayas. And she came back and again she married Lord Shiva. Она оставила одно тело, но родилась вновь, как дочь царя Гималаев. Вновь она стала женой Господа Шивы. And from the marriage, then Durga, she had a son. Her son's name was Kartikeya. Дурги появился сын. Сына звали Картикея. Kartikeya is he's a great general in the fighting. When the demons fight against the demigods, Kartikeya will fight for the demigods. He's a general in charge of the demigod army. Картикея был полководцем, генералом армии полубогов, он сражался с демонами. Another name of Kartikeya, he's also called Murga. In South Indian language, they say Murga. Также у него есть второе имя, его зовут Мурга, так как он называется в Южной Индии. So Maitreya tells to Vidura, he said, I've been telling you about the Daksha Yagya and how that the Daksha Yagya was destroyed by Lord Shiva's followers. Так Майтрея сказал, я рассказал тебе о приношении Дакши, о том, как оно было остановлено последователями Господа Шивы. So I heard this story, Maitreya said, I heard this story from Uddhava. He's a disciple of Brihaspati, and he's a great devotee. И Майтрея продолжал, что я услышал эту историю от Уддавы, великого преданного ученика Брихаспати. And Maitreya tells, he said, if somebody hears and then tells again this story with faith and devotion, then they get free of all contamination of material existence. Майтрея продолжил, он сказал, что тот, кто слушает и пересказывает эту историю с верой и преданностью, тот освободится от всей скверны материального существования. All right, so this is the end of this chapter 7. Так заканчивается седьмая глава. We'll go on to chapter number 8. Chapter number 8 is changing the subject. We're going to hear about Dhruva Maharaj now.
How Dhruva Maharaj leaves home for the forest. Сейчас мы переступаем к восьмой главе. В восьмой главе меняется тема повествования. Мы услышим о Друве Махарадже, который уходит в лес. Будет издобно. So, Maitreya is telling the story, he says, about the four Kumaras and Narada and different sons of Brahma. They did not live at home, but they were brahmacharis. They practiced strict celibacy. И Мудрия сказал, что он сейчас рассказывает о том, как некоторые сыновья Брахмы, например, четыре Кумары или Нарада, они жили дома, они являются брахмачари, они дали обет. So Prabhupada explains, he said, this practice of brahmachari life has been in existence since the birth of Brahma, means since the beginning of the creation. Шрила Прабхупада поясняет, что следование брахмачари началось со времен появления на свет Брахмы. So you get a certain group of men who did not marry at all. Okay, it might be women also. Women could also practice this thing. They may not marry. But generally, it's more common for men. В основном такое, это встречается среди мужчин, которые дают обет до конца жизни. Не вступают в брак. Конечно, женщины тоже могут этому следовать. Женщины тоже могут... Брахмачари, но в основном это мужчины. So instead, the brahmachari system is that instead of allowing the semen to go down, they would lift the semen up to the brain, and in that way they would become very powerful spiritually. И система брахмачари заключает в себя следующий принцип, то есть вместо того, чтобы позволяет семени идти вниз, его поднимают вверх. И таким образом обретают могущество, духовное могущество. So the man's semen is like gold. It's very valuable. And in the yoga process, if you can lift the semen up to the brain, then you can do wonderful things. Семя, оно обладает большой ценностью. И потом еще йоги, если удается поднять его к мозгу, yeah. If you could lift it up to the brain, you could what? And you can do wonderful work. Можно говорить удивительные вещи. Yeah, you have a very good memory. And you'll have a long life also. Хорошая память и долгая жизнь. Так что... So the yogis, they will do this kind of austerity and be elevated. Even, even can be elevated to the spiritual world. Йоги, они практикуют это, и... становятся очень возвышенными и могут даже достичь духовный мир, попасть в духовный мир. And the four Kumaras are good examples of brahmacharis, so they accepted this principle of brahmachari. Хорошим примером брахмачари являются четыре кумара, те, кто следовали этому принципу. And also Narada Muni, he is also another brahmachari. А также Нарада Муни, он тоже является брахмачари. So, it's also mentioned that these brahmacharis, they did not live at home. Здесь также упоминается, что эти брахмачари, они не жили дома. So, home, if you have a home, means you have a wife, and home
Doesn't this mean a room or a house, but it means you also have a wife. Если у вас есть дом, то у вас есть и жена. Дом — это не значит какая-то комната или здание, а дом означает женой. So one who lives with a wife will live at home. Тот, кто живет с женой, он живет дома. But a sannyasi or a brahmachari, he may live in a room or in a house, but he does not live at home. В то время как саньяси или брамачари, даже если они живут в комнате или в доме, это, в здании каком-то, нельзя сказать про них, что они живут дома. So in this verse it says they didn't live at home, it means they did not accept a wife. И таким образом, то, что здесь говорится, они не жили дома, имеется в виду, что у них не, они были не женаты. And because they did not accept a wife, they would never allow their semen to go down. И так как они не были женаты, они не позволяли своему семени, не теряли свой семя. So a man will only lose his semen, he will only allow his semen to flow down when he wants to have a child. А человек может терять семя только в том случае, если он хочет завести ребенка. So one has to have a home and a wife in order to have a child. Махарадж, could you repeat, please? You need to have a wife and a home before you can have a child. И прежде чем зачать ребенка, нужно иметь дом и жену. Otherwise, then a man will not allow his semen to flow down. В противном случае ему не позволяет терять семя. So from the beginning of creation, this system has been there. И уже с начала творения такая система существовала. And the brahmacharis, they would never, of course, they would never produce any children. Брахмачари, конечно же, не оставляли после себя детей. So Maitreya has been telling about Lord Brahma, how the people who came from the descendants of Lord Brahma, that they came from, some came from Manu's daughter. Здесь рассказывается о потомках господа Брамы, которые произошли от дочери Ману. Manu was one of the sons of Brahma. Ману является одним из сыновей Брахмы. And Manu had three daughters, И Ману Devahuti, Akuti, and Prasuti. было три дочери: Девахути, Акути и Прасути. So Prasuti had several daughters. One of them was Sati or Dakshayani, who got married to Lord Shiva. И у Прасути было несколько дочерей, одной из которых была Сати или Дакшайани, которая вышла замуж за Господа Шиву. So Maitreya is telling about the children who came from the sons of Brahma. И Майтрея рассказывает о потомках сыновей Господа Брахмы. So Brahma had many sons, but some of them were brahmacharis, so they didn't marry. У Брахмы было много сыновей, некоторые из них были брамачари, то есть не So женаты. because they didn't marry, they didn't have any descendants, they didn't have any children, didn't produce any children, so there's no need to tell about their children. They didn't have Да. any. Так как они не вступали в брак, у них не было потомков, не было детей, поэтому нет смысла рассказывать об их потомках. Не нужно рассказывать об этом.
So another son of Lord Brahma was irreligion, and irreligion's wife's name was falsity. У Брахмы также был сын, которого звали Безверие. Его жену звали Ложь. And from their combination, they gave birth to two demons. One was named Dumba, or bluffing, and the other was called Maya, or cheating. И из их союза родились два демона. Одного из них звали Дамба, лицемерие, а второго Майя, обман. So these two demons, they were taken away by another demon named Niriti. Because Niriti had no children. Этих двух демонов взял другой демон, взял себе другой демон, так как у него не было детей. Этого демона звали Нерити. So we understand here that irreligion, who was also a son of Brahma, married his sister named Mrisha, or falsity, right? И мы узнаем отсюда, что Безверие, который также был сыном Брахмы, он женился на своей сестре Мрише, то есть лжи. So this is the beginning of sex between brother and sister, which is unnatural. Это положило начало отношениям между братом и сестрой, что является неестественным. So this kind of sex only takes place where there is irreligion. И такие отношения между такие половые отношения возможны в обществе, когда там So нелюбовь. we should understand that in the beginning of creation, Brahma, he had some sons who were saintly, but he also had some sons who were demoniac. Мы должны понимать, что в начале творения у Брахмы были сыновья, как добродетельные сыновья, так и демоничные. So, everything was created by Brahma in the beginning. Вначале все сущее было создано Брахмой. In relation to Narada Muni, we know that in his previous life he was very pious and it had good association. Что касается Нарды, то, как мы знаем, он родился Нарды, потому что в предыдущей жизни он был очень благочестив, и у него было хорошее общение. Благоприятное общение. So because of that, he was born as Narada, as one of the sons of Brahma. Благодаря этому он родился как Нарада. Нарада родился одним из сыновей Брахмы. And other different people were born in, according to their backgrounds. И в соответствии со своими поступками, прошлыми жизнями, другие личности родились в Брахму. So the karma continues life after life. We bring our karma from the previous life into this life. Карма продолжается жизнь за жизнью. Мы переносим свою прошлую карму в эту жизнь. And even after annihilation, when there's a new creation, then the same karma comes back. Whatever karma we had left with us from before will come back again. И после уничтожения, несмотря на то, что происходит уничтожение, то живые существа появляются, они сохраняют свою карму с прошлого. So even though the father is Brahma,
And Brahma is the incarnation of the Lord, but still everyone is born with their karma. Даже несмотря на то, что они являются детьми Брахмы, а Брахма — это воплощение Верховной Личности Бога, то эти личности рождаются со своей кармой, соответствии со своей кармой. So Maitreya is telling Vidura, he said, from the combination of dambha, meaning pride, and maya, meaning Читинг. Читинг. yeah, cheating. So from the combination, they gave birth to greed and Никрити, or cunning. И Майтрея продолжает, он говорит, что союза дамбы и майи, то есть союза лицемерия, ой, это союза да, лицемерия и обмана, появились жадность и некрития, лукавство. And from their combination came children like anger. And envy. И от их союза появились уже гнев и злость. And then from their combination came Kali and his sister, harsh speech. А от их союза появились Кали, его сестра, грубая речь. And from the combination of Kali and harsh speech, there were children called death and fear. От союза Кали и грубой речи появились дети, смерть и страх. And from the combination of death and fear, then came children named excessive pain and hell. От союза смерти и страха появились сильная боль и ад. Maitreya said, now I've explained to you the causes of devastation. Илизу продолжал, он говорит, итак, я тебе рассказал о причинах уничтожения мира. And if someone hears this description three times, then they get piety and it gets them free from the sinful contamination. И тот, кто выслушает этот рассказ три раза, получит благочестие, с помощью которое очистит его от осквернения, от грехов, от совершенных им грехов. So the creation takes place on the basis of goodness. И творение, в основе творение основывается на добродетели. But devastation takes place because of irreligion. Но из-за безверия все уничтожается, мир уничтожается. So this is a way of creation and destruction. Таким образом происходит творение и разрушение. And here we learn the cause of devastation or destruction is irreligion. И из этого стиха мы видим, что причиной разрушения является безверие. And the descendants of irreligion and cheating or falsity, born one after another, are bluffing, cheating, greed, cunning, anger, envy, quarrel, harsh speech, death, fear, severe pain, and hell. И союза безверия и лжи одним за другим появляются раздор, грубая речь, смерть, страх, боль и ад.
So all these descendants are described as signs of irreligion, signs of destruction. И все эти потомки описываются здесь как причины разрушения. So if a person is pious and if he hears about these causes of the destruction, then he will feel hatred for all these things. И если благочестивый человек услышит о причинах гибели, разрушения мира, то это повествование будет в нем, он возненавидит все эти вещи. That will make him advance in being more pious. И это позволит ему быть более продвинутым по пути благочестия. And a person who is pious, then they can they clean the heart. Когда человек благочестивый, он очищает сердце. Lord Chaitanya talked about cleaning the heart. Cheto darpana marjanam, clean the dust from the mirror of the mind. Господь Читания описывал тот процесс, что дарпана марджина, очищение зеркала ума. Then the person can advance towards liberation. Так личность может продвигаться на пути к освобождению. So we should learn also to hate all these different causes of destruction. Мы также должны возненавидеть все эти причины разрушения. We should not like irreligion and cheating. Нам не должно нравиться безверие и обман. And then we will be able to advance in a pious life. Да, мы сможем продвигаться по пути благочестивой жизни. And it will be easier for us to become Krishna conscious. И тогда нам будет легче обрести сознание Кришны. We won't have to take birth again and again. Мы не хотим рождаться снова и снова. But if we get liberation, we can be saved from all this repeated suffering. Если мы получим освобождение, мы будем спасены от этих повторяющихся страданий. So Maitreya said, I will now tell you about the descendants of Swayambhuva Manu, who was born as a part of a plenary expansion of the Supreme Lord. Да, Матрей продолжал и сказал, теперь расскажу тебе о потомках Свайамбхува Ману, который был полной экспансией Верховного Господа. Lord Brahma is a powerful expansion of the Supreme Lord. Господь Брахма является могущественной экспансией Верховного Господа. But Brahma is a jiva tattva. He's not like Vishnu. He's a jiva tattva. He's a living entity. Брахма является джива таттвой. Он не так, не такой как Вишну. Он джива, живое существо. But he's considered an expansion of the Supreme Lord. Он считается экспансией Верховного Господа. So sometimes there's no suitable person to take the place of Brahma. So at that time the Supreme Lord has to appear as Brahma. Иногда случается так, что нет подходящей личности на пост Брахмы, и тогда это место приходит Верховный Господь. So Brahma is the expansion of the Supreme Lord, and Swayambhuva Manu was the direct son of Brahma. Брахма является экспансией Верховного Господа, а Свайамбхува Ману был сыном Брахмы. So Maitreya is going to explain about the descendants of Manu, who are all, they're all known for their pious activities. И Майтрея собирается рассказать о потомках Свайамбхува Ману, которые прославились своими
благочестивыми поступками. So before speaking about the pious people, Maitreya first of all described the descendants of the impious activities. Прежде чем рассказывать о благочестивых потомках Брахмы, Майтрея рассказывает о потомках греховной деятельности. He told us about anger and envy and quarrel and fear and death. Он рассказывает нам о гневе, злобе, ссорах, страхе и смерти. So now he's going to tell us about the history of the life of Dhruva Maharaj, who was the most pious king within this universe. Теперь он собирается рассказать нам об истории жизни Друвы Махараджи, который является самым благочестивым царем Вселенной. Okay, we're going to stop here now. На этом мы остановимся. Questions, Гуру Махарадж? Questions? Yeah. Есть ли вопросы преданные? Аджива-Чачи, ваша рука первая появилась, я вот заметила. Ага. Харе Кришна, дорогой Гуру Махарадж, Харе Кришна, дорогие преданные. Пожалуйста, примите мои поклоны. Такой вопрос. Вот в предыдущей эпохе женщина могла следовать по духовному пути только вместе со своим мужем. Вот. А сейчас, вот как Махарадж сказал, женщина может одна следовать по этому пути, то есть духовно развиваться без защиты, без мужа. Что изменилось в женщинах в эпоху Кали, что они получили такую возможность в одиночестве на духовном пути? So, Hare Krishna, dear Guru Maharaj, Hare Krishna, dear devotees, please accept my humble obeisances, all gurus to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, in previous yugas, women could follow spiritual path only with their husbands. But now in Kali, as you said, women can get a spiritual development alone, without husbands. What was changed in women? So they got such an opportunity to be alone on the spiritual path. Well, I never said that it only applies in Kali Yuga that women could do that path. I never said that. That only Guru Maharaj never said that only what in Kali Yuga? Макараш сказал, я не говорил, что в Кали-Югу женщины, только в Кали-Югу женщины могли одни следовать по духовному пути. In other ages, there were also women who were renounced. В другие эпохи также были женщины отреченные. But usually the system is that the women should be married. Обычно принцип таков: женщина должна быть замужем. They have to be taken care of. They need protection. Женщине нужна защита, о ней нужно заботиться. So in every age, that system was there. Так, система существовала в любую эпоху. Not only in Kali Yuga. Не только в Kali Yuga. So some women, they like to be renounced. They don't want to get involved with family life. They're happy just to be on their own and to worship the Lord, chant the holy name. Некоторые бы хотят быть отреченными, не вступать в семейную жизнь,
Они хотят продвигаться по духовному пути, повторять святые имена, поклоняться Господу. They don't have any faith in men. They feel men are not very responsible and not very caring. У них нет веры в мужчин, которые не очень-то ответственны и заботливы, не являются таковыми. So rather than depend on a man for protection, they take care of themselves. И чем зависеть от защиты мужчин, они заботятся о себе сами. Women, in order to be on their own, of course they have to maintain themselves. They have to somehow get food and make a house, have somewhere to live. So these things are not, it's not easy for a woman to do these things. И чтобы быть одной, безусловно, нужно как-то себя поддерживать, чтобы была еда, дом. И это нелегко для женщин. Anyway, if a woman can do it, very good. We bless her, offer her blessing. Во всяком случае, если женщина может так жить, то, пожалуйста, мы все благословения ей. Okay. Отвечай на наши просмотры, Вачич. Ага, thank you very much, Гуру Махарадж. Спасибо, Гуру Махарадж. Next question from Хладини Матаджи. Матаджи Хладини. Спасибо большое за лекцию. Вот у меня, правда, несколько вопросов, но я буду по очереди. Вот я хотела уточнить, вот сегодня говорили, как вот появилась ложь, ну вот эти вот все вещи без, там, безверия. Я вот когда тоже читала до этого, в четвертой песне об этом, я что-то не поняла. Это получается личности такие, и вот есть такие качества, да, в мире, там ложь, безверие, страх, вот эти все вещи. И вот они, получается, так появились. Я вот, извините, ваш глупый вопрос, но я все равно не поняла. Спасибо. Представляется олицетворение, да, то есть личности. Да, что это, да, да. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and devotees, thank you very much for your lecture. I just want to clarify that we have previously, I also read this four canto, and I read about this irreligion qualities, for example, irreligion, faith, or fear, death, and so on and so forth. And I cannot understand, were they personified, like a person, or just like features of character? They were personified. Да, это было олицетворение этих качеств. Yes, the personification of these qualities appeared. Появилось олицетворение этих качеств. Да, спасибо. И вот второй вопрос по лекции тоже сейчас быстренько задам, чтобы не... Или нет? Или давайте тогда потом, да, по очереди? Давайте, наверное, да, Ванилила спросит. Да, давайте по очереди. Спасибо. Мальчика, ваш вопрос. Харе Кришна, дорогой Махарадж, дорогие преданные, примите поклоны, пожалуйста. Гуру Махарадж, вот текст я скинула там Киртита Матаджи в комментарии, в чат. Вопрос такой вот, правильно я понимаю, вот если аллегорически брать рождение, да, Господа, и здесь вот Ачарья наш, Вишванатха Чакраварти Такур комментирует по этому поводу, что
Если здесь такая фраза, если преданный избавляется от материальной скверны, его луни бхакти появляется верховная личность Бога. То есть если преданный боится материального общения, да, вот здесь написано тоже, проявляется его истинная природа бхакти, и он естественным образом утрачивает интерес к материальным наслаждениям. У меня вопрос такой вот, и вот там еще в конце написано, что, что вот иначе говоря, когда человек пробуждает в себе изначальное присущее ему сознание Кришны, является Господь Кришна. Ну, долгий вопрос, можно мне просто, я вот сформулирую, не поймете, Кирсида Матаджи, нет, ну, если нет, еще спросите. Постараюсь, очень постараюсь, не обещаю. Ну вот вопрос такой, то есть меня связывает с телом ложное эго. Это тонкий такой элемент, я это, ну, понимаю, что я вот вижу в зеркале, это ложное эго. А как нас, как настоящую душу, что нас связывает здесь? То есть тоже же какой-то должен быть тонкий элемент. Ну, все говорят, что это сознание. Вот может Мухарадж сказать, что такое вот это скверненное сознание и как можно связать себя через это сознание с истинной душой, душой, спящей душой? Вы говорите, что вас связывает с телом ложное эго, да? Да. А что связывает душу? Что связывает душу с чем? Со мной, вот не с ложным эго, а как со мной, как душа же спит, она во сне, она в духовном мире спит, но я же здесь осознаю, что я какие-то духовные вещи осознаю, чем я осознаю эти духовные вещи. Вот здесь комментарий вот написано, ну, давай, ну, вот передадите пока так, может, Рома хорошо скажет. Как с комментарием это связать, я что-то не соображу, ладно. Сейчас. Слушай, как-то не сумбурно это объяснить, я сама поняла, что я говорю. Поэтому... Начните вот с последнего, вот как я сказала, что да, ложный эго. Харе Кришна, Гуру Махарадж, Пизаксат Махабала Бейсенсис, Исус Вриндаван Лила Махаджи. And her question is, she understands that she is connected with this body by false ego, like a subtle element. And how, what, with the help of what she is connected with the soul? Because I know that the soul is sleeping in the spiritual world, but here on the earth, in the material world, I can understand some spiritual things. So, what is this connection? By means of what I am connected with the soul, the spirit soul, and she. As example, gave the commentary from 10th canto, 2nd chapter, verse 8. Матушка Вриндаван Лила, вот я сказала Гуру Махараджу, как вы связываетесь с душой, спросила. А комментарий, что должна из комментария? Вот последнее, иначе говоря, когда человек пробуждает в себе изначально присущее ему сознание Кришны, появляется Господь Кришна. Ну вот правильно я размышляю, что вот если вот это изначально, ну душа-то спит, но через что я должна этот коннект сделать? Ну как я должна? Должен быть какой-то тонкий элемент, который связывает меня с Кришной. Ну то есть вот сознание. Пускай он ну, вот объяснит. Есть такое вот понятие оскверненное сознание? Как он это понимает, и как он может, как нам это применить? Харибал? Харе Кришна, Гуру Махарадж. I'm just trying to translate the verse from Shrimad Bhagavatam, the commentary of Prabhupada. Well, it is said that... Um,
In other words, where or advice when it is the commentary from Srila Prabhupada, it's from Srila Prabhupada's commentary. In other words, when a person awakens the original Krishna consciousness in himself, Krishna appears. This is the explanation of Srila Vishwanatha Chakravarti Thakur. Маджи Риндаван, я дико извиняюсь. Но вот появляется Господь, и вопрос в чем? Еще раз. Скажите. Вопрос в этом. Ах, интересно. Вопрос в чем? Господь-то не появляется, вот именно что. Почему? То есть оскверненное но сознание. Как оно работает? Сформулируйте просто вопросы, я переведу, потому что я ничего не слышала сейчас. Вы же что-то перевели уже? Да, что я перевела. Вот что Махарадж на этот счет думает? Он, а по поводу чего? Я не задала вопрос Махараджу, не могу понять вопрос, не могу задать его. Ну, Харе Кришна, тогда тоже не могу. Простите мне, вы еще раз просто повторите, я просто пытался комментарий. Я не знаю, Оскверненное сознание. Ладно, мне надо подумать и сформулировать правильно. Ну, то есть мне надо подумать, я не знаю, как сейчас сформулировать. Харе Кришна. Просто наоборот, не могу понять. И, может, я что-то не соображаю сегодня, потому что поможет. Может, живой чешачий, может, вы как-то сможете. Что я забыла уже просто, что вы говорили, простите. А ты же что-то говорила про оскверненное сознание. А что оскверненное сознание? Это помню. Я тоже поняла, что с оскверненным сознанием связано, но так не поняла, как мне сказать Махараджу, чтобы он понял, потому что иначе он не поймет, как отвечать. Давайте, Маджи, влево, подумайте, просто напишите тогда текстом. Мне так проще воспринять сейчас, я плохо воспринимаю просто. Извините, пожалуйста. Харе Кришна. Гуру Махарадж, unfortunately, I cannot translate the Vrindavan Lila's question now. She will think a little and she will write her question. Maybe then it will be easier for me to explain it to you in English. Okay. I'm sorry. Mm-hmm. Next question. Следующий вопрос. Вот, Матушка Хладиня, Вачачу, у вас тоже руки подняты. Ну да, давайте тогда я спрошу, хорошо. Угу. У меня вопрос по читанию Чаритамрити. Вот Гададхар Пандит принял посвящение у Пундарика Видяники, и он сказал ему, что поскольку он передал, кажется, свою мантру кому-то другому, Гаятри имеется в виду, то Гаятри потеряла силу. И вот не мог бы Махарадж объяснить, как это происходит, что мантра Гаятри теряет силу? Гуру Махарадж, my question is about Chaitanya Charitamrita. Gadadhar Pandit got the initiation from Pundarik Vidyanidhi, and he said him that his Gayatri mantra lost the power, and because he passed the mantra to some other person. So how it is happened that Gayatri mantra can lost the power? Well, if he gives the mantra, if he passed on the mantra to some unqualified person, then lost the power. Если мантра передается неквалифицированным личностью, то она теряет свою силу. We have to be very careful who you give the mantra to. Just a Gayatri mantra is supposed to be chanted silently. Well, I had some problem with this, you know. I said Gayatri mantra should be chanted by people who are in the mode of goodness and who strictly follow principles. But some other man, some Indian man said, no, you're wrong. He said, anybody can chant the Gayatri mantra and they can be benefited. So there are different opinions.
Of course, it depends on the origin, where you get the mantra from. Есть разные мнения по этому поводу. Хорошо, Чанов говорит о том, что мантру нужно читать про себя, но он продолжил, сказал, что я тоже столкнулся с этой проблемой, так как я считается, что гайтри мантру нужно, чтобы произносить ее, нужно быть в гуне благости и следовать всем регулирующим принципам. Некоторые индусы утверждают, что ее может повторять любой. Это не имеет значения, и любой может получить благо. Вот. По этому поводу разные мнения существуют. Окей. Okay. Это наш вопрос. Yes, Guru Maharaj. So, is it necessary to chant Gayatri in the mood of goodness? То есть необходимо воспевать ее, да, в гуне благости? Because sometimes I'm not in goodness when I am chanting Gayatri. У меня не всегда так бывает. Well, you're following the four regulative principles. You're avoiding all activities. Избегайте греховной деятельности. So when you say you're not in the mode of goodness, that's more in your subtle body, you're not in the mode of goodness. Когда вы говорите, что вы не находитесь в гуне благости, это больше относится, наверное, к вашему тонкому телу. Yes, I have understood, Gurudev. Thank you very much. Спасибо большое, я поняла. Next question, Гуру Махарадж. Yes. Киртида Матаджи, извините, пожалуйста, хотела вас еще попросить в конце, вот когда закончим уже, попросите Махараджа, чтобы чуть-чуть задержался, у меня там один частный вопрос к нему еще есть. Даршан хотите? Ну нет, ну не Даршан, просто вопрос задать такой личный потом. Ну то есть, ну не при всех, я так поняла, да? Да. А то есть вы сами справитесь, да? То есть без меня не нужна буду. Нет, да. Все просто вы ему напомнили, чтобы он не ушел, не отключился. Ну, хорошо, напомню. Вы мне напомните тогда. Ладно, я постараюсь. Спасибо. Хари Кришна. Так, Владимир Матаджи, ваш вопрос, да? Спасибо большое за возможность. Вот, сегодня, получается, говорили тоже про брахмачарство, что когда брахмачарий держит, да, вот этот обет, то он может там, память у него сильная. И вот я хотела спросить про женское целомудрие, что когда женщина не вступает в интимную жизнь, у нее что-то тоже там развивается. Можно задать такой вопрос? Попробуем. Хари Кришна, Гуру Махарадж. А вы... have spoken today about brahmachari, and we heard about a lot of good things which we can acquire following these principles. For example, good memory, long life. What about women? If the woman is, for example, women's chastity. Or chastity. If the woman follows this, what can she acquire? Or acquires, if she acquires something. Well, if the woman also practices celibacy, she can also generally have a longer life, and she can. She can also improve her memory, have a good memory. Для женщин, которые практикуют целибат, следуют этому принципу брахмачари, также она может продлить свою жизнь и иметь хорошую память. By practicing celibacy, by practicing chastity, then she has a good reputation and she will win the respect of other people. Следуя принципам брахмачари, будучи целомудренной, она
приобретается уважение, платит уважение и хорошую репутацию. Окей. Okay. Тут вот у нас сейчас, ну, это в наше время, наоборот, те, кто одиноки, у них плохая репутация, а те, кто замужем, даже пусть у них не очень счастливая жизнь, у них хорошая репутация, что вот Гуру Махарадж, ну, как репутация в обществе, да, статус такой, что Гуру Махарадж скажет, ну, как прокомментировать. А что значит не очень хорошая жизнь замужем будучи? Ну, не говори. Ну, я имею в виду, что просто когда женщина просто даже замужем, ее как бы ценят, ну, как в обществе, она вроде как лучше выглядит, чем та, которая не замужем. Ну, такие, такая ценность, что вроде как у нее хоть кто-то есть, а у той вообще никого нет. Но это в материальном мире, я имею в виду. But in the material world nowadays, it's vice versa. Single lady has less good reputation in comparison with married lady, married woman. Well, if the single woman has practiced chastity, she will have a good reputation. Ну, если это одинокая женщина, она целомудрена, у нее будет хорошая репутация. But if she's been flirting with men, if she's been in contact with a lot of men, then her reputation is not going to be so good. Но если она флиртует и общается с многими мужчинами, ее репутация не будет хорошей. Right, women should associate with the women, but if the woman has been around with a lot of men, then not very good. Женщина должна общаться с женщинами, а если вы для нее вертится толпа мужчин, то это не очень хорошо. Окей. Okay. Значит, там же просто. Да. Да, спасибо большое. И потом тоже у меня еще один потом вопрос. Интересно. Хорошо. Так, сейчас, мальчика Вриндаван Лила, мы как-то сформулировали вопрос с вами, нет? Okay. Поклоны примите. Извините меня за, да, за невозможность сформировать свой вопрос, сформулировать. Но я хотела спросить у Гуру Махараджа. Кто я? Если, ну вот, в понятии тела, то ложное эго меня вот дает мне эту установку, что я тело, да? И чувства, все ум, это все вот это вот мне дает эту установку. Но если я душа, то что мне, что меня связывает со спящей душой, через что я действую здесь? Вот так вот задайте вопрос. Спасибо. Гуру Махарадж, thank you very much, I'm sorry. The question is, who I am? If I'm this body, in this body, the false ego is connecting me with the body, and my mind and senses are telling me that I'm the body. But what is the connection? What connects me with the soul, with the sleeping soul? Can you read that again? Mm-hmm. The question is, who I am? Who am I? When I think that I'm the body, because I'm like the body, the false ego is connected me with the body, and my mind and senses are telling me that I'm this body. But what
is connecting me with the sleeping soul. Yes, well, we have to revive that connection with the soul by chanting Hare Krishna mantra. When we chant the Hare Krishna mantra, we're calling to the soul to wake up. Right? Bhaktivinoda Thakur says, Jeev Jago, Guru Chanda Boli. Lord Chaitanya is calling. He's calling all of us to wake up, to come out of our sleeping condition and understand our position, that we're not the body. You're living in the body, but you are not the body. You are we are the soul. And we're thinking because of illusion. So that illusion, that is the avidya, that is the ignorance. Да, мы должны пробудить, оживить себе в эту связь с помощью сознания Кришны, с помощью Хари Кришна Макаманты. Господь Чайтанья говорит, Дживджага, Дживджага. Говорит, проснитесь, проснитесь, спящие души. Должны проснуться и понять, что мы не это тело. Мы души. Мы в этом теле находимся, мы души. И мы думаем так, забываем об этом из-за иллюзии, о виде невежества. So you have to constantly remind yourself that you're not the body, you're a soul. Yes, we're thinking we're the body. You have to take care of the body. You have to dress. You have to decorate yourself. You want to look nice. But remember, this is just the body. You are the soul. We have to take care of the soul. So we have to hear and be reminded, just like you get hit on the head. If you get hit on the head, you lose your memory. You have to get your memory back. You have to be told again and again, you are this person, you are from this place, these are your family. So we're in that illusion, we're forgotten. We're like somebody hit on the head. Lost the memory. Мы должны постоянно напоминать себе о том, что я не тело, я душа. Мы души. Да, мы в теле находимся, мы должны заботиться о теле, украшать его, одевать. Но так как мы не тело, мы должны... Это просто тело, мы должны заботиться также о душе. Это подобно тому, как человек теряет в голове, он теряется головой, он теряет память просто отшибает. И чтобы вернуть эту память, ему нужно постоянно повторять, что ты такой-то, ты оттуда-то, родился там-то, это твоя семья. Повторять это постоянно. И также и мы должны постоянно себе напоминать. Окей. Okay. Отвечает наш вопрос. Спасибо, Гуру Махарадж. Можно еще уточнить, вот как вот скажите, что такое скверненное сознание? Это же не душа. Если я отвечаю, например, мне спрашивают, вот ты кто? Я говорю, я вечная душа. Но я же понимаю, что вечная душа, там может быть я пастушок, или цветочек, или травинка, она спит. А я вот здесь вот проявляюсь как, в каком образе? Как воскверненное сознание? Тогда ну, что мне делать надо для этого? Ну, то есть что процесс какой вот этого очищения этого сознания? Ну, я поняла, очищение — это Хари Кришна мантра. Повторяем Махамантру, и сознание пробуждается. Ну вот правильно я понимаю, что я здесь действую как душа через оскверненное сознание. Поэтому я иногда могу... Ну, какие-то духовные вещи прям ощущать. Я же не телом это ощущаю. А чем я тогда ощущаю? Гуру Махарадж, what is defiled consciousness? Or contaminated consciousness? Because
So when I'm asked, who are you? I'm telling that I'm a spirit soul. But how can I understand that I'm a soul? Through this consciousness, through this contaminated consciousness? Yes. Yeah, you have to purify, you have to elevate your consciousness. Your bodily consciousness, that's there. And then on a little higher level, mental consciousness, or consciousness of the mind. But on the spiritual platform, spiritual consciousness. Ну да, вы должны возвысить свое сознание. То есть и телесное осознание себя как тело, как ума, да, осознание ментальное. И уже духовное сознание, оно уровень выше. How to come to that spiritual consciousness? By hearing. You have to hear again and again to be reminded. И как подняться на этот уровень духовного осознания? Путем слушания. Слушать снова и снова, чтобы вам напоминали. Okay, we have to stop here. I have to go. Нужно здесь остановиться. Махарадж нужно найти. Thank you very much, Diego Maharaj, for your time. Okay, thank you, Kirtida, Matiji. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki. Jai. Vrinda ki. Jai. Jai.